очень а потом... без... Шо... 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 это очень Что в роли, это сито, конечно, Ну Ну эти же это еще хуже. Они на крови, на чужой крови бля. Пацана, бля, нахуй, пацаны, вы дайте блядь, поддержку, ебать, блядь. Что ж вы делаете, блядь, на убой, это камняки, блядь, ебать. Вы ученики, ученики.

очень-очень интересный фильм. Точнее, он будет очень интересным как Говорил о нем уже в своем фильме, потому что уже многое готово. Фильму Максима Аса очень повезло и не повезло одновременно. Не повезло, потому что он делается в такое своеобразное для Украины время, когда снимать кино очень сложно, и голова и сердце полностью находятся в другой плоскости с одной стороны. А с другой стороны, нам очень повезло, потому что кино сейчас практически не снимается, и удалось собрать очень хорошую команду. То есть лучшие люди, которые работают в нашей киноиндустрии украинской, работают с нами на фильме «Максимус». Они будут очень хорошо знать, что вот вот, как это творить, когда уходить, уходить, какие-то красные акценты, здесь. Ну, это замечательная история. Сочетание редкого детектива, исторического фильма и просто откровенного развлечения. И абсолютная творческая свобода. А редкое сочетание. Не, не взяться за такой проект было полной глупостью. Ну, по ощущению, такое еще опять-таки в Украине не снималось. для да, департамент это фильм, скажем так, чем он необычно для Украины, потому что это есть некий исторический период, да, но при этом он это не является реконструкцией. Мы не привязаны к историческому периоду, к году, к региону, и мы свободны в этом, в этом варьировать и это только повышает, скажем так, зрелищность фильма. Вот такая своеобразная импровизация в историческом контексте. Можно? Саша? да, да Я... Все, Я... начали. Ты вещи

Не на сюжете, а на характере героя. Максим Оса непредсказуемый, Максим Оса спонтанный, Максим Оса хитрый, Максим Оса э, при этом достаточно открытый человек, несмотря на его хитрость, в принципе, он наивный и бесхитростный. Парадоксально, парадоксальное дело. Люди, черного тейпа принесите мне.

а ну как а Ты от Отскочил, ты сразу начинаешь орать. Здесь должна быть оценка. По-любому. Хорошо? Пожалуйста, раз, два, три. Помнишь, мы с тобой говорили, что все в одну пачку не покупаем? У тебя есть такая штука, что ты пытаешься все сделать это время. По очереди. Нормально? Сань, нормально? Нормально кожа? <косы> Сань. Нормально.

Это яблочко чуть-чуть на свой ватт перебил. Это да, э, яблочко. Ой, яблочко. С вами Саня, бачман, жопачка. Эстетика нашего фильма – это вертеп. Это э, площадное театральное искусство. Тут э, во Франции, же, в, в Западной Европе, называлось фарсом. Фарсом. Максима Осы работает на абсолютно том же уровне, что и мир воображает Истории Максима Осы плетаются в кону нашего повествования совершенно органично, и в некоторых местах даже совершенно нарочно стерли между ними грани границы, для того, чтобы не было понятно, где в действительности, где Максим Оса придут. Non te ne faccio, ho la mattina, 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 ho la mattina,